стаканов. У меня сегодня вот такая баночка с надуваем. У меня... Ну, открывай давай, посмотрим. Сейчас я вам покажу, что там у меня есть. Обычно такая русалочка маленькая. Такая. Дальше давай. Два Такой порошочка. порошочка. Блесточки, да, Да, такие. Сейчас мы все это откроем. С сердечками, да. Держи ножницы, открывай. Сейчас мы будем открывать. Эй, меня все видят. Давай, режь. Давай побольше, вот тут возьми побольше. Да. Давай, высыпаем. Второй. Всего до конца. Так, здесь у нас, значит, отметка есть, сколько надо наливать вот здесь, да? Давай, держи, я буду лучше наливать, да? Зеленый. Так, закрываем хорошо крышечкой. Давай. И взбалтывать его нужно сколько секунд? 30. Так, закрыли. На, держи, хорошо, крышку держи и тряси. Так, прошло 30 секунд, да? Да, прошло 30 секунд, мы уже сделали. Давай, прям вываливай. И туда блестки, потом будешь это. Вот такой с камушками. Ну, давай прям так, ладно. Ну, ладно, ничего страшного. Угу. Ну, достаточно. Ну, да, согни туда, возьми совсем. Первый слайм Рамзана, да? Да. И мы его размешали. Видишь, что видишь? Да ты его немножко вот так, как это, давай. Ильиночка как делает, да. И потом шах так. Все, что надо, не забывать ставить. Всем пока. Всем пока, всем привет. Потому что лайки были у меня. Не забывайте ставить лайки. Да.